smaller instructions, when, when to, and... Вопрос просто по возрасте. Надо ли их удалять? Third molar development and lower anterior crowding. We've got teeth back here, way back here, and you've got teeth down here. Now you try and distalize first molars, second molars, third molars, you can't do it. So people think that this poor little third molar comes down and suddenly these teeth that are the difference between being in Vladivostok and Moscow, a mile away, and okay, it's just, and then you've got this lip, hello, the next door neighbor, Крис объясняет, что фронтальная группа зубов и зубы мудрости — это как Москва и Владивосток. Они настолько далеко друг от друга, что как бы, даже на сайте Австрийской ассоциации ортодонтов они не находят, говорят, что нет связи. И что влияет на недостаток места для зубов мудрости — это функция. То есть, In English, you look at the ASO website now, they're saying, at the ASO, you know how much they've been passing, now they're saying early treatment, and now they're saying this is the thing, no relationship between extraction. It says there's no association between wisdom teeth eruption and the incidence of lower anterior crowding. На сайте ортодонтов Австралии, которые очень имеют традиционные взгляды, которые очень любят Криса Фаррелла, говорится о том, что... Говорится о том, что нету подтверждения связи между прорезыванием восьмых зубов и But it's there is research showing that there's very little force. But I always said it's not related. But keep in mind with this treatment, you saw in the 3D, the more you get myofunctional correction, when you're more developed you get, and you'll find that you get more room for the third molars with all the treatment. So we don't recommend extracting third molars at all. Мы никогда не рекомендуем удалять восьмые зубы, и вы увидите, что чем больше вы делаете миофункциональной коррекции, тем больше будет места для этих зубов. And there was another question: if the crowding is already present and the eight are taken out, is that going to create more space? Вопрос был. Будет при удалении возникнет ли больше места в фронтальном отделе? Какие? Еще был вопрос. There was one more question from here about the ninth teeth, so the extra teeth. Whether you find this often in your practice or not, you have the extra teeth. And Australian Aborigines. I have one also. Yeah, Australian Aborigines have four. Среди аборигенов Австралии есть четвертый. У них четвертый, наверное, есть. But I don't treat many. Часто встречаться стали в последнее время в чем-то. Но мы от удаления, в каких-то случаях от удаления все-таки не отказываемся, даже если показания есть. То есть все Это вопрос или просто? Это вопрос, чтобы я как-то комментарий. Да, вопрос. I have a question about extractions in orthodontics. Yeah. In some cases, you have to extract molars. Bimaxillary protrusion.
Nobody had two maxillas. Okay. Doesn't exist. Upper and lower. If passion has more prominent profile and... I guarantee they got a tongue thrust and their mouth open posture, so you get this effect. Mm-hmm. Guarantee it. The problem you have then, obviously we should be translating this, is when you extract, what happens to the tongue? Doesn't resolve the issue, doesn't resolve the problem. But you have to retain forever. But what happens to the TMJ and what happens to the tongue? It goes back. That's the problem when you do extraction, you have less room for the tongue. But I guarantee it's another myth. Then wisdom teeth, two myths, because the Mythbusters here. Two myths is the wisdom teeth and the bimaxillary protrusion. But it's nearly all over. A tongue thrust, a mouth breather, so you get this effect with proclination of the anteriors, but we will treat them by getting the tongue up in here, and you get this. I'll show you some cases tomorrow, What's wrong with your memory? That's better than this morning, right? It's 5 o'clock. Есть вопрос, если это растущий пациент, вообще разговор был, я задавал этот вопрос сегодня, если это идет пациент взрослый, как правило, там удаление дент после 25 лет, когда бимаксиллярно протрузит, то тогда, да, так же, как и скелетная аномалия а-ля третий класс. Третьего класса, как объяснял Крис, нет в детском возрасте, можно все стимулировать функционально. А если это вопрос 20 лет, конечно, там вопрос хирургии идет, то есть комплексного лечения и брекетов. То же самое здесь. Если это 12-13 лет, то это вопрос, да, только функционального лечения, то есть функциональным там, тренером и так далее. Если это взрослый пациент, конечно, да, бипротрузия лечится с удалением. I think that the answer, good answer to the question is, which is the same as I answered to you, look at the dysfunction, do the diagnosis, treat the dysfunction. Then if you're saying, oh, we have to take teeth out, right, but look for the dysfunction. And you'll find, you know, with many years of experience, there's the dysfunctions there, and you'd be surprised. I'm going to try and show you lots of cases tomorrow, how everything changes. You know, and bimaxillary protrusion doesn't exist anymore. I've got a couple of cases that are very similar. Ответ состоит в том, что когда в таких случаях, про которые вы говорили, и по вашему вопросу всегда смотрите на функцию, то есть почему возникла контузия, да, как что делает язык в этот момент. И он говорит, что при удалении первого премоляра функция вряд ли улучшится, от этого язык будет только еще больше проскальзывать вперед, а рост будет еще больше сдержан назад, то есть это, скорее всего, только негативно повлияет. Вопрос растущий пациент, мотивируется все на рост. Даже во взрослых пациентах, как это может позитивно повлиять? Вот это такой ответ. И он говорит, что есть два мифа в ортодонтии самых популярных. Это удаление зубов мудрости, то, что они... Кто-то помогает. И the two myths was the eight extractions and the first premolar extractions. Yeah, funny they came from the same side, but yeah, I'm happy to debate that all the time, but I'd rather show you some cases and then you ask the question again. And but the third molar is absolutely, the research shows that the concept of it, you have to extract sometime. People ask me all the time, and say, well, look, do the diagnosis, do the myofunctional treatment, get room for the tongue, and if you're going to extract teeth, you're never going to get room for the tongue, and you see with extraction orthodontics, it tends to be more unstable than. Ну, и что проблема в том, что о каких бы удалениях ни шла речь, восьмых зубов или первых премоляров, когда происходит удаление, места для языка становится меньше, и проблемы с точки зрения эмоциональной обычно только ухудшаются. Поэтому мы никогда не используем удаление в нашей практике, но завтра мы можем подробнее об этом поговорить, потому что я буду показывать клинические случаи, и And the same as you said, the older the patient, if you've got someone who's 25 or 30, you know,
it's more difficult than you go, okay, maybe we have to camouflage, we have to do this, but generally speaking, it's not the maxilla and the mandible overgrown. But if you get a child in the mixed dentition and you think it's bimaxillary protrusion, you would treat myofunctionally and you find it will go away because the function is correct. Ну, как Александр сказал, да, если мы говорим о взрослых пациентах, там все гораздо комплекснее, если мы говорим о сменном прикусе, так как бы с точки зрения Криса не существует такой проблемы, это всегда проблема в функции. Yeah, it'd be great if you could show me, find some cases, if you have to, we can have a look. Yeah. Вы можете вместе посмотреть. I'll show you what I mean. Он тогда объяснит, что он имеет в виду, если вы можете принести фотографию. И, собственно, в опыте я носила, я исправляла себе прикус тренингами. У меня сложилось впечатление, что днем, когда носишь, процесс идет активнее. А я советую, ну, беру на себя смелость советовать пациентам, как можно больше днем носить. Так ли это? She said I had experience myself using a trainer for correcting my own malocclusion, and I take the courage to tell my patients to use the appliances as much as possible during the day. Is that correct? So go beyond 1 hour or 2 hours. We're basing it all on research in Japan, and they found that habit correction can be changed with less than an hour per day. Согласно исследованиям, про которые Крис говорил ранее, в Японии коррекция вредных привычек происходит достаточно носить аппарат меньше даже чем час. But if you get more than that, more you'll get more dental changes, and sometimes we don't want too much dental change. We want the function to change the dental. Если вы будете советовать больше носить по времени, это может повлечь за собой изменения со стороны зубных рядов, что с одной стороны хорошо, а с другой стороны это не очень хорошо, потому что функция, зубы должны следовать за функцией, а не наоборот. But I know that was something that Dr. Roulet used to do. He used to use to get them to wear for 4 hours a day. Yeah. But also older patients. So I think in the sequences what we're working in 5 to 15, I still think 1 max 2 hours is enough, but when you go to adult patients, the nights are much shorter to increase daytime by wearing a Myo Breaks for adults. I think. Если у вас есть взрослые пациенты, тогда может быть имеет смысл. The more you're wearing it, the more it's having an effect on the teeth and less on function. Потому что ночи короче тоже, но когда мы говорим основной. Ну, вот в этой связи ребенок один говорит, днем нормально, но ночь спать не можно, Well, we go for the alignment. T series is 2 hours a day. Yeah. The more you're concerned about function, the less significant the time is. The more you're concerned about dental alignment, the time is significant. Чем больше для вас значение имеет функция, тем меньше нужно время. Чем больше мы сфокусируем на именно выравнивании зубных дуг, например, если это взрослые пациенты, он носит аппарат с ячейками, тем больше имеет значение длинное значение. But then I'd say, yeah, you try and have the patients wear that, if you can get them to wear that 4 hours a day and just see what happens. And you see that you gain more dental alignment, but you don't gain the thing that you want, which is the functional outcome. Вы увидите, что если у вас пациент, например, будет 4 часа в день аппарат, вы увидите, что со стороны зубов будут большие изменения, но функция не обязательно будет исправляться только из-за того, что они дольше носят днем аппарат, дольше по времени. So, I mean, so what I'm saying is try it. Yes, if you get 4 hours a day, well, you'll see sometimes it's detrimental because you get too, You can do what you like, experiment. Такой вопрос. Если у пациента, например, заложено саденоид, какая тактика лечения? То есть будут
Да, стабильно не дышит носом, каким образом пациент будет носить рот? А отверстия такими очень маленькие, в тренере носить его невозможно. The question is, what do I do if the patient is constantly congested in the nose and has adenoids? What's the tactic? Stella, tell the doctor to make him know. Сказать ему, чтобы он перестал употреблять молочные продукты. Кстати, вот у меня был вопрос. Молочные продукты. It's a vicious cycle. Yeah, they're congested because they got poor nutrition. There's something wrong with their immune system, and they're breathing through their mouth. And we can't. Thank you, my friend. So you start with nutrition. То есть ответ такой, что получается, что это как замкнутый круг, поскольку у них плохое питание и у них лишнее. Как бы лишняя слизь, заложенность носа постоянная, поэтому не могут нормально дышать, и разомкнуть этот круг можно повлиять на родителей, на диету. С молочной Ну, посоветовать, чтобы они попробовали. Вы не можете сказать, что им есть, попробуйте вот так вот. Потому что дыхание через нос влияет на размер аденоида, ну то дальше В таких случаях аппарат не выдается, а он пациент занимается только на упражнении. Восстанавливается дыхание до такой степени, что можно было работать с аппаратом, начинается восстановление. Вообще мы еще покажем специальные упражнения для раскладывания носа, особенно перед сном очень. That's a good question because we get that all the time. Oh, it's not working because they couldn't wear it last night. So, okay, first thing, why are they getting sick? And second thing, okay, it's not the appliance that they can't wear. If they can't wear the appliance, they can do the paces exercises and they can start. So, you've got to catch them both ways. You can't, like the World Cup, isn't it? You've got to get the soccer ball, whether it's going to come out this way or this way. And you can't let the parents say, like poor little Johnny can't wear it because he's blocked, because his nose blocked up. So the reason he's got his nose blocked up is because he's got a rubbish diet, or you know, we need to work on that. Ну то есть важно общаться с родителями так, чтобы у них не было путей для отступления. То есть если они говорят, что пациент не может носить аппарат, потому что он дышит постоянно через рот, надо спросить, почему он дышит через рот, каково питание. То есть как бы вопрос, поэтому Винсент до этого ранее говорил, что важно обучать, взять на себя функцию по обучению родителей, если есть особенно такие проблемы. And remember, the more they breathe through the nose, the more the facial development will be wrong, and it's not. I actually say this, it's not my face, it's not going to write very correct, it's your face. So you put it on the children and say, this is what we have to do, we have to correct. И мы говорим детям, что это ваше лицо, и от вас зависит, как будет выглядеть ваше лицо. Поэтому если способны исправить дыхание, то ваше лицо улучшится. То есть ответственность должна быть на ответственность за лечение всегда на родителях. Удаление. We always try and correct the mouth breathing first, unless it's chronically inflamed, because quite often you will resolve the issue just by getting breathing through the nose. Очень часто сначала мы пытаемся восстановить носовое дыхание, и очень часто удаление аденоидов уже не требуется, если восстанавливается носовое дыхание. And that's the breathing program. Same with John Fletcher. У нас есть специальная программа для детей, у которых совсем очень большие проблемы с носовым дыханием. We use the Stimmons wings, so he's now the ENT sender to us. So we get them to breathe through the nose and something like that. Они проходят интенсивную программу дыхания, просто что с такими детьми. То есть мы их отправляем к Лорам, Лора их обратно направляет к нам. И они проходят через интенсивные 10 дней программы по дыханию, дыхание останавливается. Программа более интенсивная. Скажите, почему в продуктах был, сахар понятно и молоко, тоже потому что в нем сахар? Или почему они против молока? Молочные продукты. Да, это же белок. Белок и реагенты. Нет, белок, что молоке это вредно. Часто несовместимость. Коровье молоко для телят. Логично. Common allergen
Это самый распространенный аллерген среди детей на данный момент. Вы можете, ну, много исследований, которые это подтверждают. You recommend a specific site for research where they... Да все одинаково. Все, что из молока сделано, все будет вызывать. После 3 лет мы не усваиваем. Йогурт тоже молочный продукт. Все одинаково. Около 30% детей имеют явные аллергии на молочные продукты, а для остальных 70% это просто не влияет на них позитивно. I showed my children all breathing through the nose, they never had any dairy products, didn't even know. So that's not only that, there are other things, but it's the number one potential cause of allergens, and it's not necessary for health. Одна из основных причин, один из основных аллергенов мы видели моих детей. Среди они никогда в своей жизни не употребляли молочных продуктов и никогда не было проблем с нестероидами, ни с насморком. Но рекомендуют несколько сайтов, где опубликованы многие исследования, я могу, ну, написать потом в имейле сайт, если вы хотите просто углубиться, почитать. Просто питание очень интересно, или только молочные продукты? Молоко является аллергеном, это подтвердили исследования. Также оно способствует формированию излишней слизи. Мы никого не агитируем, не агитируем ни к чему, мы просто говорим, что это аллерген, и он негативный. Он просто сказал, что они еще и по питанию, ну, они рассказывают и про питание, да, и это интересно. У нас есть, they ask about nutrition. So I'll just explain у нас оно пока есть только на английском языке, но оно там как бы в формате мультика, такая анимация, достаточно простым языком детям рассказывают о том, что пакетированная еда не полезная, что полезная та еда, которая натуральная в термозданном виде. Молока, возможно, стоит избегать, потому что у многих детей на него аллергия. Не знаю, что у всех на него аллергия, но у многих детей у него аллергия. И то, что оно для кого-то полезно, ну, это у нас есть, вопрос. Да? Здесь. А? Это у нас есть, да? Нет. Ну, в дневниках это на последней странице. Вот там. What about nutrition DVD? There is a movie on the... На сайте есть это. На сайте есть у них в английском. In the consultation. На консультационном диске есть это. Да, есть это видео. А у меня еще был вопрос по поводу ретенции, ну, точнее, по поводу осмотра, как часто пациентов приглашают на там регулярные осмотры. На выдачу уже. После окончания лечения? После окончания лечения? Да, да. How often do you see a patient after they finish treatment? How often do you continue when they are still growing? How often do you see them to make sure that they will... We always see them until the permanent dentition is in, and we normally see them until they're about 2 years after treatment. Like once a year, we would see them until they're 15, and we encourage patients to come back any time, just like a general practice. So we might see them 5 years at a time, but generally the review is when they've finished treatment, we would see them every 6 months until a permanent dentition comes in. And with a permanent dentition, we would see them about 2 years afterwards, only once per year, just to make sure function is correct and they're safe. То есть мы хотим их видеть раз в полгода, пока все постоянные зубы не прорежутся, когда после 15 лет мы хотим, чтобы они приходили где-то раз в год, два года подряд, чтобы убедиться, что функция нормализовалась. А упражнения как часто новые? То есть раз в месяц, но одно упражнение, как упражнения? Questions about my functional exercises, how frequently you introduce new ones. Ну, это понятно, просто как часто. Мы завтра об этом. Я даю раз в месяц. Это, в принципе, индивидуально. Зависит, это понятно. It depends on specific case, but how is better to use TMG appliance?
3-4 months or longer? Longer. Well, it depends on the case. Uh-huh. We had time, we did the CMJ course. Generally speaking, the CMJ appliance we use for 1 to 3 months, then review if we need to do mold build-ups or other treatment. Some patients are happy with wearing it periodically forever. Вопрос был про суставную шину, сколько ее носить. Да, все время можно носить. Да, зависит от каждого случая. Кому-то нужно как бы композитные накладки, да, это называется build-ups. Для тех, кому-то изготавливается индивидуальная шина, но то есть зависит от пациента, сложно на этот вопрос ответить. Чаще дольше, чем 3-4 месяца, потому что помогает снять и симптомы. The driver is waiting. Такси уже за нами приехало. So we're going to continue tomorrow. Спасибо. Спасибо.